Я хочу рассказать подробнее о медицинских услугах пациентам Израиля и туристам, о помощи, при заболевании для которого до недавнего времени не было эффективного лечения. Это проблема храпа и остановки дыхания во время сна. Около половины населения мира страдает остановкой дыхания во время сна и храпом. Эта проблема не только мешает окружающим из-за шума, издаваемого во время храпа, она также оказывает отрицательное воздействие на процесс нормальной жизнедеятельности пациента. Пациенты страдают на протяжении всего рабочего дня и часов бодрствования от усталости, поскольку сильно нарушается качество их сна. Вы имеете в виду гипоксию? Да, как результат недостаточной вентиляции дыхательных путей. До недавнего времени практически единственным решением этой проблемы была маска. Пациенты надевали специальную маску на лицо, которая под давлением нагнетала воздух, оставляя открытыми дыхательные пути во время сна. Проблема была в том, что большинство пациентов не соглашались идти спать с маской, постоянно подающей воздух, а оперативного лечения не существовало. В последние годы мы начали использовать в своей практике робот. Аппарат, который называется робот да Винчи, оснащен миниатюрными манипуляторами, с помощью которых мы получили возможность достичь основания языка. Для этого раньше приходилось распиливать нижнюю челюсть. И только после этого этапа появлялась возможность достичь основания языка. С помощью манипуляторов робота мы имеем возможность уменьшить избыточную массу тканей основания языка, которая во время сна смещается назад и перекрывает дыхательные пути. Удаление этой избыточной ткани позволяет полностью вылечить пациента от проблемы закупорки дыхательных путей и храпа, без необходимости применения маски во время сна. Эти операции впервые начали выполняться на восточном побережье США, в Филадельфии, и оттуда распространились в несколько медицинских центров мира, специализирующихся на применении роботизированной хирургической техники в Сингапуре, Корее, Европе и США. В Израиле мы являемся одним из 12 мировых центров, осуществляющих эти операции. Благодаря использованию робота и точной диагностики до операции мы можем определить группы пациентов, которым сможем оказать эффективную помощь. Этим пациентам мы можем улучшить качество жизни, качество сна, а также улучшить их отношения с окружающими. Операция выполняется в течение 3 часов с последующей короткой госпитализацией от 2 до 3 дней. Отмечается быстрое выздоровление. Лечение практически безболезненно и почти не связано с осложнениями. Существуют ли противопоказания к этим операциям? Противопоказания к этим операциям являются некоторые сопутствующие тяжелые заболевания пациентов. Пациенты, у которых причиной остановки дыхания не является увеличение массы основания языка, например, увеличение неба или увеличение миндаля. В этом случае у нас существует возможность помочь этим пациентам другими способами, такими как, например, операции с применением лазерной техники. В некоторых случаях операция может быть комбинированная с применением робота и лазера, или робота и других прогрессивных методик, таких как коагуляция или высокочастотная абляция миндаля.
Мы можем точно определить проблему перед операцией и принять решение о виде необходимого хирургического вмешательства. У пациентов с тяжелой формой ожирения, с крупной шеей, есть очень много факторов, влияющих на проблемы со сном. В этих случаях мы рекомендуем прежде всего снизить массу тела и только после этого пройти роботизированную операцию. Мы не имеем другой возможности, кроме как с помощью робота, достичь этих участков организма. Они недоступны. При физикальном осмотре полости рта пациента мы можем видеть около 5 сантиметров вглубь. Проблема расположена намного глубже, на 10-15 сантиметров. Поэтому нет возможности произвести какие-либо манипуляции через полость рта. Единственное, что мы можем сделать, это распилить нижнюю челюсть и только таким образом проникнуть в нужную область. Разумеется, это очень тяжелая операция, которую мы выполняем в случае злокачественной опухоли, но не при остановке дыхания. Такие операции не принято делать для лечения апноэ или храпа по понятным причинам. Манипуляторы робота позволяют нам достичь нужного уровня, благодаря чему мы практически производим обычную операцию, наблюдая за происходящим через монитор, получающий сигналы от камер робота.